а именно правил оборудования и эксплуатации пляжей, пляжей города Одессы. Сразу хочу сказать, сказать, что чуть позже нам присоединится Одесский городской глава Владимир Владимирович. Сейчас он встречается с командующим, немножко задерживается. В общественных слушаниях принимает участие заместитель городского главы Жанна Кирслана Ивановича заместитель городского головы Ильич Уголец-Борисович, начальник управления житерной защиты территории города Сосново, Виталий. И ваша руководительница, директор департамента Ильич Уголец-Борисович. Сегодня в соответствии с процедурой, установленной уставом города, в обществе искушения, которые были назначены на 14 и даже конечно, более 30 То есть процедура, которая э, определяет созыв и проведение э, общественных слушаний полностью соблюдена. Была проведена регистрация участников. И по нашим данным зарегистрировано 109 членов территориальной команды в качестве участников общественных слушаний. Таким образом, слушания вполне могут быть признаны сегодня такими, которые могут быть начаты, и их решение будет считаться правомочным. Для того, чтобы провести общественное слушание, нам нужно с вами, э, во-первых, утвердить повестку дня, э, избрать э, рабочие органы общественных слушаний, президиум, счетную комиссию, секретаря. Затем предлагается э, в повестку дня включить доклады Парфенова Виталия Павловича, начальника управления инженерной защиты, и содоклад директора юридического департамента, а также обсудить доклад главного руководителя еще на управление инженерной защиты, а также обсудить проект, который сегодня мы и собрались обсуждать, правил оборудования и эксплуатации то есть каждому, кто изъявит такое желание, будет предоставлено слово в порядке обсуждения. Есть какие-то предложения? Я хотел, чтобы мне предоставить возможность закратить буквально 5 минут выступления. когда это можно будет сделать, если чтобы вы предоставили слово. В порядке обсуждения доклада я сказал, всем будет предоставлено да, слово. Да, Давайте да, сначала... Да, просто, да, я работаю

17 дней, как вы сказали, не членцы. Несмотря на то, что в втором городе было установлено за 20 дней предоставления до информации для обсуждения, значит, данное распоряжение, опубликованное да, на сайте Детского городского совета, давало ссылку на старый проект регуляторного акта, а именно проект правил от 13 года. Новый проект, который сегодня предлагается к обсуждению, появился на сайте Госсовета и стал доступным для обсуждения только 2 числа этого месяца. Вы сами понимаете, сколько дней было по факту а, возможности подать замечание и предложения в настоящего времени ни распоряжение гражданского голоса, ни официально публикованной информации не предусмотрено. А, также, опять-таки, напоминаю о том, что устав города четко определяет, что проект которые предлагают для общественных служений выносятся а, за 20 дней. Это уже является явным нарушением. И второй момент – это отсутствие а, уполномоченного органа. Том, года, я прокомментирую. Первое, это не новый проект, это тот проект, который уже случился, но в него внесены определенные изменения и дополнения на основании тех предложений, которые к нам поступают. Вот как поступают предложения, так и вносятся изменения. Некоторые предложения поступили вот буквально за несколько дней. Это первое. Уполномоченный орган э, указан, это управление инженерной защиты, э, кроме того юридический департамент. все реквизиты этих органов, в том числе электронные адреса, есть на сайте города. Поэтому э, не составляет большого труда тому, кто действительно хочет внести свои предложения, э, найти те реквизиты, которые э, четко указаны на сайте города. Поэтому я не соглашусь с вами, что нарушена процедура. Э, Рядом мы встречались э, на протяжении э, недели, которая предшествовала э, общественным слушаниям со всеми, кто изъявлял такое желание, в том числе и представители общественности, э, и получали в том числе и в пятницу еще предложение, которое, я надеюсь, сегодня тоже прозвучал. Э, документ этот э, живой, э, для того и вынесен сегодня на обсуждение, потому что является всего лишь проектом, в который в том числе и все вы, и вы, Игорь, можете сегодня. Внести те или иные изменения. и Я не вижу никаких нарушений в на этом процедуре. Установленной уставом. Поскольку, э, как вы видите, сегодня предоставлен большой зал городского совета для того, чтобы все, кто. Я полагаю, что сегодня нам предстоит э, обсудить один из э, тех проектов, которые выносили на обсуждение, а именно проект, разработанный э, в том числе, может быть с нашим участием, который подготовил премию инженерное случае. Что касается другого проекта, который мы решила. Э, на встрече наших общественников вместе с представителями а, муниципальной власти, я думаю, хорошо было, чтобы об этом тоже сказал представитель муниципальной власти, чтобы это не было тайно для всех присутствующих. Я не была на этой встрече, но мне известно, что она состоялась и что было обещано о а том, что будет рассмотрен наш проект, в том числе а, тот, который мы сейчас готовим, как альтернативный и меньший. Поэтому я предлагаю это одно из частей общественных служб, ни в коем случае сегодня не заканчивается. В море, что прибыл сейчас, мы приветствуем, я думаю, аплодисментами вы меня поддерживаете, появление Одесского городского головы. <девых> состоялась да, обещал, на что наши в виде проекта альтернативного того, что представил инженерный. Защита а управления инженерной защиты будет рассматривать. Спасибо за внимание. Прошу учить предложение. предложения. Передаю слово господину Пиве. А, а я, я к сожалению, плохо, плохо вижу, не могу сказать, что там у нас а, начальная часть сознания. что проект новый или проект не новый, все проекты в каком-то смысле не новые. То. Точно такой же не новый день. Тем не менее, проект, который предложен сегодня для обсуждения, он должен был быть предъявлен общественности для того, чтобы они могли с ним познакомиться и дать свои замечания. Изменен, это четко, измененный проектов соответствии законодательством. Значит, фактически за неделю мы не имели возможности его рассмотреть, а, не рассмотреть, ни подать заявление. Кроме того, на встрече с мэром нам было сказано, что сегодняшнее, сегодняшнее наше здесь заседание, оно не является той частью а, общественных слушаний, которые выносят резолюцию. А оно предназначено, это обсуждение предназначенное для того, чтобы мы могли понять, что же мы хотим в этих правилах иметь. Как мы хотим дальше жить. Поэтому, вот, господин, не вижу, как его Давайте мне нужно... Э... Ищенко Александр Владимирович. Вы ищенко. Вот это что чтобы вы знали, Я просто плохо и я просто плохо вижу. А, о, господин Кищевич. Так что а, не нужно а, это собрание представлять таким образом, что оно выносит некий вертик вот этим предложенным правилам, с которыми мы еще не разговаривали. Спасибо. Спасибо. Дело в том, что у нас была встреча с представителями общественности по дамству, вопросу, И мы говорили о том, что это первый этап, второй этап будет обсуждение представленного вами проекта. Но в любом случае сегодня рекомендации общественных слушаний должна быть принята. Разрешите мне предоставить слово для приветствия общественных слушаний Одесскому городскому, городскому голове Туханову, Геннадию Леонидовичу. Спасибо. Добрый день, уважаемые друзья. Я искренне рад, что у нас сегодня состоя... проходит это слушание. Можно по-разному относиться к слушаниям Скептически, можно с надеждой, но э, сам факт, что они состояли, уже сегодня начались, это я считаю положительный и очень очень положительный сигнал для нас с вами всех вместе. Сегодня здесь присутствуют, я знаю, и арендаторы, те, кто сегодня ведут предпринимательскую деятельность на, на пляжах наших, и э, городская общественность, те неравнодушные люди, которые сегодня хотят, чтобы вся наша инфраструктура, инфраструктура и все наши активы городские работали прежде всего на, на одесситов и, конечно, создавали комфортные условия для приезжих, для гостей нашего города. Что хочу сказать, абсолютно правильно. Сегодня я хотел бы, чтобы у нас общественные слушания, сегодняшние, так же как и следующие общественные слушания, проходили в конструктиве, проходили в атмосфере того, что мы с вами видим общую цель и задачу, и ставим ее перед собой. Это надо же мытье понимать о том, что сегодня нам наш, должен быть порядок на наших пляжах. Это никто не сомневается здесь сейчас. О том, что пляжи должны быть чистыми, комфортными и самое главное, чтобы на эти пляжи хотели идти и десети и те и гости нашего города. Мы должны понимать о том, что от предпринимательской деятельности прежде всего. Мы ожидаем, помимо того, что ожидают сами предприниматели, мы ожидаем городская власть и одесситы, наполнение бюджета, который потом позволит нам эти деньги тратить, опять же таки, на наши нужды, городские нужды. Так вот, это все нужно соединить в наше общее понимание того, что вот эта задача должна быть решена с минимальным, с минимальным ущербом для Одессы и десерт. Если это понесет за тобой. Неэффективность работы, то есть те предприятия, которые сегодня работают, будут неэффективны для города и вызывать раздражение жителей нашего города. Значит, мое мнение здесь такое, что такой бизнес, такие, э, такое ведение хозяйства нам, нам не нужно. Нам необходимо делать так, чтобы в погоне за наполнением бюджета не страдали обессиленные. И свидетельством этому сегодняшнее общественное служение. Сегодняшняя рекомендация Александра Валерьевича о том, что вы должны принять какие-то рекомендации. Я хочу вас всех успокоить, чтобы вы были спокойны. Мы вынесем и ровно столько примем решение и ровно столько служений проведет, сколько нам понадобится для принятия правильного, общего решения в этом вопросе, в вопросе генерального плана, в всех вопросов, которые сегодня будоражат наше общество. Буду действительно. Мы должны сегодня снять эти вопросы, снять напряжение, прийти к единому мнению, выработать его. Депутаты городского совета, которые сегодня достаточно представлены здесь, я думаю, что принимая участие в, этом, в этих слушаниях и в последующих, закрепляя это наше, наше с вами предложение решением Одесского городского совета, когда мы его всесторонне обсудим. Поэтому я хочу вас и очень прошу вас настроиться на конструктивное. Никакого противодействия власти нет. Не надо стучаться или ломать, ломиться в двери. Двери открыты. Мы открыты для восприятия, для того, чтобы вы сегодня высказали свои пожелания, а власть, как ей и положено, их принял и отреагировал. Но опять же, я прошу вас услышать друг друга, услышать тех арендаторов и предпринимателей, а арендаторов я прошу и предпринимателей услышать общественность и услышать Город, жители нашего города. Я вам в данном случае говорю, как человек, который прошел сотни дворов, и в каждом дворе я слышал замечания на то, что люди хотят приходить на доступные пляжи, люди хотят пользоваться теми э, возможностями, которые сегодня предоставила природа и гор, наш город Одесса. Но опять же, завершая свое на краткое наступление, очень важно, уважаемые друзья, конструктив и желание добиться э, цели, которые мы перед собой поставили. Я думаю, что у нас все увенчается успехом. Давайте дальше продолжим. Спасибо за предоставленное слово. Я думаю, что у нас получится. Пожалуйста, вас. Спасибо, Геннадий Итак, уважаемые друзья, нам необходимо э, по процедуре установленного города э, избрать председательствующего э, общественных слушаний. Э, избрать, я думаю, это будет правильно президиум, чтобы все кто общественных слушаний и, соответственно, повестку дня. А также счетную комиссию, которая э, затем определится с результатами Да. Вы, были на но это хорошо, что вы делаете, учитесь проводить общественную дружину, но сама суть общественной это... дружины создается и количество, и персонал из представителей общества в первую очередь, а не представителей исполнительной власти. Если мы говорим об общественных... Лучше, если мы не играем в демократию, если мы не спим а, люди, а друзья, можно, а можно без выкриков с места? Я вас очень прошу. Вам предоставим слово. Вот э, Георгий Силанович свое мнение замечает. сейчас мы лучше не подрегулируем Не надо кричать. Вас ничего не оборовали. А вы уже кричите. Георгий пожалуйста. А, давайте, Георгий Силанович, дальше. Пожалуйста. Абсолютно согласен. Поэтому я прошу внести соответствующие предложения. Ну, вы предложили президенту. Это я предложил. Вы можете предложить любой другой состав честность, выдвинуть своих э, активистов создать состав ну, и проголосовать персонально. Установить количественно, сколько должно находиться в президиуме людей, для того, чтобы это не было бесконечной Георгий Сергеевич, я вообще, при... я вот когда услышал Александр Петрович, я а с вами повторю, посогласен. Давайте изберем председателя и вообще одно честность. Давайте, вот я вам хочу такое предложение, чтобы вы не думали, что здесь кто-то, кто-то что-то перетягивает канал. Да, да. Вы можете прийти в президиум. Вопрос в том, что нам было не что чиновники, ваши замы, начальники управления вошли в состав президиума. они написали правила. Люди пришли сказать да или нет этим правилам. Либо со своими мыслями, как эти правила это совершенно наболело. И у вас наболело. Правильно говорить. Но я впервые слышу, что президиум на общественной слушании создается этих чинов. Это неправильно. Спасибо. Понял, Алексеевич. Вы знаете, вы знаете, вы сорвали аплодисменты зала. Так вот, я что хочу сказать, уважаемые друзья. Я э, хочу, чтобы мы сняли градус напряжения, вот я за этим пришел сюда. Потому что, э, и сказал такую фразу, двери открыты, не надо в них стучаться. Двери открыты в том, что общественно сегодня, и исполнять вашу волю, и те решения, которые будут, будет исполнительная власть, так, как ей положено. Поэтому, Александр Ильич, подрегулируйте это все дело, как, как, необходимо сделать. Давайте с места предложения сформируйте рабочие органы. Чем быстрее вы сформируете рабочие органы, тем быстрее мы начнем эти общественные службы. И тем, тем быстрее мы начнем реализовывать наши пожелания э, сегодняшней встречи. Пожалуйста. Вы Здравствуйте, вы, я думаю, что даже мнение многих у вас избирали на эту роль, роль мэра. И я надеюсь, что вы у нас как председатель останетесь. Но вот в президиум хотелось бы, чтобы пошел общественный совет чтобы пошли координационные советы с нашими представителями, которые как представляют, как рабочие группы, и руководители этих э, органов, которые общественность. Если можно, чтобы эти люди вошли. У нас здесь в да, зале Дамила э, Афанасьева, у нас здесь Юрий Верашенко. с количеством лиц, которые будут входить в состав президента. Семь вот. человек. Я есть, есть, предложение семь человек. Есть другие предложения? Нет. Ставлю на голосование вопрос о том, чтобы избрать президиум в составе, в количественном составе семь человек. Кто за?